Ингаляция картофельным паром– это один из самых простых, дешевых и проверенных временем способов для лечения простудных заболеваний. Преимущество средства в его доступности и безвредности, что особенно важно для людей с повышенной чувствительностью к химическим веществам, входящим в состав лекарственных препаратов. Ингаляция картофелем абсолютно гипоаллергенна, показана даже беременным и детям. Принцип действия. Горячий пар, выделяемый вареной картошкой, кроме молекул воды, содержит фитонциды и некоторое количество молекул этилового спирта. Этанол– хороший растворитель, благодаря которому полезные вещества, содержащиеся в испарениях, проникают глубоко в дыхательные пути. Фитонциды оказывают антибактериальное действие, а теплый пар мягко обволакивает. Прогревает слизистую оболочку и очищает расположенные на поверхности волоски реснички, которые выталкивают мокроту наружу. При ингаляции картошкой расширяются сосуды слизистой оболочки, нормализуется кровоток. Приостанавливаются воспалительные процессы и уменьшается отечность горла, горячий пар разжижает мокроту и облегчает ее выделение, чем способствует очищению дыхательных путей. Картофельная ингаляция помогает при следующих заболеваниях: насморке, кашле, особенно сухом, бронхите, воспалении слизистой оболочки гортани, фарингите, начальных стадиях гайморита, если в гайморовых пазухах нет гноя, тонзиллите. Противопоказания к лечению картофельными ингаляциями, несмотря на свою универсальность. Ингаляции картофелем противопоказаны гипертоникам и людям с заболеваниями сердечно-сосудистой системы из-за того, что пар расширяет сосуды. При воспалении легких, при кровотечениях из носа, при гнойных процессах в носоглотке, детям до 3 лет. У детей дыхательные пути гораздо уже, чем у взрослых. Поэтому в случае отека возможны весьма серьезные последствия. О возможности лечения ингаляциями детей до 7 лет лучше посоветоваться с педиатром. Как правильно дышать над картошкой? Ингаляции ни в коем случае нельзя делать сразу после еды. С момента принятия пищи до процедуры должно пройти не менее 1,5–2 часов. Лечение лучше всего проводить вечером, непосредственно перед сном. Если есть возможность, то имеет смысл делать 2 процедуры – утром и вечером. Утреннюю ингаляцию следует проводить натощак, с таким расчетом, чтобы больной после процедуры на протяжении часа не разговаривал и не ел. Не рекомендуется сразу читать, смотреть телевизор или работать за компьютером. Это может пагубно отразиться на зрении. После лечения в течение 3–4 часов нельзя выходить на улицу или дышать холодным воздухом. Длительность ингаляции для взрослого человека – 10–15 минут, для ребенка от 3 лет – 5–7 минут. Однако, если у больного закружится голова или он почувствует себя плохо, процедуру следует немедленно прервать.